Добрый день, дорогие мои подписчики. Сушка печки, камина. Дело очень ответственное. Зачастую оно ложится на наши плечи, плечи заказчиков, клиентов. Мастер сделал свое дело, закончил. По его же совету она должна была отстояться 2 недели. Она отстоялась 2 недели, и я приступил к сушке. 8 палочек небольших. Для того, чтобы не нагнетать большую температуру утром и вечером. В течение 14 дней я смотрел видео, читал. Кто-то советует 5 дней, кто-то больше. Вот. Но ее можно наблюдать. То есть, вот если присмотреться к моей печке, то можно увидеть, что она еще не высохла. Ее нужно сушить для того, чтобы в дальнейшем ей пользоваться. Я проигнорировал совет, положил больше. Если присмотреться, есть трещинка. Небольшая, но, честно сказать, неприятно. Отнеситесь к этому делу очень ответственно, не спешите. Всех благодарю, подписывайтесь на канал. Всем спасибо.